Всем привет! Вы на канале Лилия Марс. Сегодня я сделаю обзорчик на раскраску от Джонни Бэсворт «Зачарованный лес». Она у меня в твердой обложке, и вот так она выглядит. Спереди тут написано «Зачарованный лес» и от кого, то есть от Джонни Бэсворт. Вот тут нарисован золотой замок. Вообще раскраска классная, мне очень сильно понравилась. Когда я снимала видео о моих раскрасочках антистресс, ее там не было, да, это новая раскраска. Корешок у нее золотой, а сзади тут написано пару слов о этой раскраске, и тут можно раскрасить. А мне возникает мысль, почему нельзя раскрашивать обложки? Ну, я хочу попробовать когда-нибудь. Давайте же откроем. Открываем. Тут видим вот такой вот разворотик, можно раскрасить. Видите? Так, следующая страничка у нас вот такая, тут листики. И зачарованный лес. Я начала красить, но не докрасила. Тут у нас эта книга принадлежит. Я написала Лилия Марс. Дальше тут можно в раскраске найти, что. Тут карта. Сейчас я найду подальше, покажу нам. Типа весь этот насчет раскраски. А тут у нас уже пошли картинки. У нас такой у них. Как его называют? Ну, короче, как его называют, я не помню. Компас. Вот, компас. А тут у нас замок. Я буду быстро показывать. Это у нас просто такой лес. Можете его, кстати, распечатать на компьютере. Это вот такая сова и белочка. Это у нас просто всякие шумочки. Если слышите посторонние звуки, то я сразу извиняюсь. Тут на весь разворот. У нас олень посередине. Это у нас тоже олень. А тут у нас просто листики всякие. Это у нас опять же такой же разворот, только он уже немного другой тематики. Тут пирамида такая из животных. А тут у нас просто такие животные. Тут у нас зайчик и ежик. Тут у нас просто вот так. Тут у нас опять же такой животик. Тут у нас такие вот желуди и такой сундучок с желудями, с этими каштанчиками. На следующей страничке у меня раскрашена белочка и начинаю раскрашивать лисичка. Тут у нас такой как бы мир. Тут у нас пенек, например, всякие грибы и тут у нас просто такие цветочки в кружочке. Цветочки в кружочке. Слушайте, я сейчас, может, выключу звук, а то нас смотрит и мешает мне снимать. Вот так стало тише. Тут у нас тоже на две стороны. Тут у нас всякие лисики, стрекоза. Тут на грибе всякие такие вот, не знаю, замок. Тут просто листики, ключики. Тут типа не хватает елочка, а тут наоборот есть елочка, но у них ничего больше. Тут тоже на две странички. Тут у меня немножко раскрашен воздушный шар. Тут перышки. Тут
у нас деревья, домик на дереве такой большой. Это у нас тоже домики на дереве с деревьями. Это у нас телескоп и замок в листиках. Это у нас тоже типа мира. Это у нас лабиринт. Мы должны пройти лабиринт. Тут у нас на 2 странички. А тут у нас типа подводные линии. Ну, тут лягушечка. Классненькая. Тут у нас кораблик такой с лесной темой. А, тут у нас просто такая волна большая идет. Тут у нас череп. А тут просто какой-то, не знаю, даже узорчик. Опять же листики. Тут у нас, даже не знаю, что это такое, тут типа герб леса. Герб леса, вот, будем называть так. А это единорожки. Тут у нас опять же лабиринт. Тут у нас птичка с ключиком. Я уже начала красить. Мне кажется, получается здорово. Тут у нас типа такого леса. Что-то. Тут у нас, не знаю, просто узорчик какой-то. И ворота. Это у нас замочек. А это у нас типа для телефона. Дверка такая и окошко. Что находится внутри этого замка? Это такие узорчики. Дверка. Это у нас дракон. Дракон 2. И все. Тут у нас нарисовано типа вот на какой картинке какое там типа птичка вот изначала. Сейчас. Это типа какая-то птичка, лягушка, сколько их там. Это типа отгадки. В целом, мне очень понравилась книга. Всем рекомендую купить. Ну, а с вами была Лилия Марси, меня зовут Лилия. Ну, на этом наше видео заканчивается. Всем пока!